Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня новый лайф-влог. Я еду в Питер. Сначала еду в студию, ну и потом уже сразу на вокзал. Поеду на «Ласточке». Пока я оделась в спортивный костюм, потому что мне еще проводить занятия, а потом уже, когда занятия проведу, переоденусь в платье. В такое, видели у меня в Инстаграме, которое такое коламбетто, мятного цвета. Уже на вокзале, честно говоря, могла моя поездка и сорваться. В общем, как сяду в поезд, так уже поверю, что я еду. Сейчас куплю кофе, потому что я сделала с собой, но я еще в студии попила, мне не понравилось. А то, что в термосе, это уже там. Вот кофе в зернах покупала вот там. Но в итоге это все-таки совсем не мое. Сувениры. Люблю все-таки здесь бывать. Даже вот иногда просто захожу, не знаю, почему-то мне прям очень тут нравится. Возможно, еще зайду в зал ожидания, посижу, потом в туалет, попью кофе. Но сам по себе кофе там приличный. Сейчас пойду пить кофе. Мой поезд объявляют. Так что пойду быстрее пить кофе. На самом деле зал ожидания вообще просто восторг. Там такое оформление. 6, 8, 10. Так, в общем, скоро уже поезд будет. Но это не мой, там, по-моему, другая платформа, правая. Честно говоря, у меня сегодня 5 сумок. Хотя по весу они легче, чем когда я беру 2 сумки. У меня еще вот такая, здесь 2, 4 и 5. Как-то так получилось. Вот я там отражаюсь. KFC. Значит, вот очень понравился мне зал ожидания. Я просто что-то начинаю снимать, тут же обязательно народ. Только когда не снимаешь, никого нет.
Там просто оформление очень красивое, где детская зона, а где поезд, и сверху, и освещение классное, и под сиденьями розетки, ну и санитайзеры, конечно, и главное дело на сиденьях сверху такой декор, цветы, ну, искусственные, с подсветкой. Это вообще просто вау. Прошу прощения, мне что попало там в кадр не то.